Завітала олімпійська чемпіонка Стела Захарова, а також тренер зі спортивної гімнастики Яна Стукач з маленькими допомічниками, нашими юними чемпіонами олімпійськими. Я сподіваюся, що так воно і буде. Ми говоритимемо про розвиток дитячого спорту в Україні. І знаєте, доброго ранку. Доброго стели Доброго ранку. ранку, Яна діти, доброго ранку. Молодці. І знаєте, я коли спілкувався поза кадром е, зі Стелою Георгіївною, мені здалося, що це, по-перше, дуже емоційна людина, а по-друге, вона дуже занепокоєна станом нашого дитячого спорту сьогодні в Україні. Стелою Георгіївною, чи насправді це так вже плачевно все? Ні, ну це не насправді, це так і є. І ми сталкиваємося сьогодні з огромнішою проблемою дитячого спорту. І коли я сталкнулася, особливо в початку сезону, то з дитячого сезону, коли набираються дітки, ми сталкиваємося з проблемою мілких чиновників на местных уровнях. И уже они даже начали нам диктовать, что можно, что нельзя. Вот представьте себе, сегодня олимпийская чемпионка или спортивное движение, спор спортивная громада хочет развивать свое направление, угу. и нам вот эти маленькие мушки, я их называю, извините, они просто мешают, но это реально мешает. Сегодня массовость для детей, массовый спорт ⁇ это необходимое. Почему сегодня это движение нужно приостанавливать? Да, ни в коем случае мы, наоборот, должны давать возможность детям, э, им, этим же родителям, тренерам, которые работают сегодня в той, сфере, в, то, в той сфере деятельности, которую они знают и любят, дать возможность реализовывать себя. А мы наоборот все делаем для того, чтобы было как можно хуже. И почему сегодня этот уровень мелких чиновников мы должны как через барьеры постоянно где-то кого-то перепрыгивать. Так не должно быть. Стелла Георгиевна, Яна, мы не говорим сегодня про чиновников, мы говорим про развитие детского спорта. Чи правильно я понимаю, что все-таки развитие есть? Есть чем развиваться? Конечно. Нас... Развитие массового детского спорта. У нас спорта? огромное количество детей, поверьте мне, огромное просто. Но э, другой, другой вопрос, что негде их э, реализовать эти возможности. Нету залов. Вот это первый фактор, с которым мы сегодня сталкиваемся. И тренеры тоже знают. Вот я сейчас буквально три секунды до начала нашего эфира разговаривала с Яной. Она говорит, что в зале просто настолько переполнен зал, настолько кишит детей много и настолько огромное количество всех остальных видов спорта, что негде даже ну, приткнуться уже. И, конечно, это проблема номер один, с которой мы сегодня в нашей стране сталкиваемся. Ее надо как можно быстрее решать. Ну, але ж діти, які все ж таки отримали професійно займатися спортом з дитинства, що на них чекає? Невже от саме такі умови, про які ми зараз говоримо? Ну, знаете, спорт высших достижений это уже совершенно другая ступень, это высшая ступень э, спорта, на него надо обращать и финансировать не Георгиев. не уже, как сейчас Стеле Георгиевна финансирует школы свои, mm -hmm. а финансировать уже государство, потому что это масштаб огромнейший, это надо понимать и знать, что эти люди защищают честь нашей страны на международной арене, на Олимпийских играх. Мы сегодня видели Олимпиада, когда прошла, но нельзя сказать, что все было позитивно и классно и хорошо. Надо из этой Олимпиады сделать выезд. Виводи, що нам делать на наступний олімпійський цикл, що нам делать далі для того, щоб такого не повторялось. До, до речі, про олімпіаду. Ось, наприклад, напередодні Олімпіади в Лондоні. До ТСН, до наших колег звернулися якраз наші олімпійці для того, щоб вони приїхали і зняли відео, і подивилися, в яких умовах вони тренуються. Я зараз пропоную подивитися це відео. Воно у нас є. Будь ласка, Щоранку на каналі 1+,1 Аромок один аромаксамиркавий Якобс. Запрошує гостей. Ось бачите, це більше складається на старий піонерський табір. А журналістам показали смердючі туалети, в яких не завжди працює злив води, постійно смердить, брудні подушки, напівоварійні тренажери. Спорядження у спортсменів старе і потріщене, і його катастрофічно не вистачає. Жалюгідне харчування, я не знаю. Виявилося, що тут норма води для олімпійських чемпіонів. Я був вражений по півлітра на день это при таких навантаженнях. Спортсменам розповідали, що держава виділяє щодня по 205 гривень на харчування одного олімпійця. Да И, как сталкив... мы факты... Да мы сталкиваемся, у нас есть определенные, я вам хочу дополнить, у нас есть определенные нормы. И когда ты сталкиваешься с нормой 150 гривен на питание трехразовое в день, вы понимаете, но э, а э, я не знаю, в каких, каких? учреждениях э, э, кор... дают еще меньше, а спортсмену надо тренироваться 8 часов в день. Поэтому эти сюжеты необходимо показывать, потому что мы сегодня видим иногда, когда показывают красивые, хорошие, единичные кадры для того, чтобы себя показать, показать, какие мы классные, какие мы хорошие, но сегодня надо слышать спортсмена тех людей, которые в этих условиях работают и тренируются, и плюс еще должны принести олимпийские медали. Их э, на, и, и им на это постоянно их давит и говорят: вы обязаны, вы должны. Что спортсмену остается делать, когда он не может себя реализовать в тех условиях, которые необходимы для него? Нужно создать условия, чтобы хорошие подготовки, чтобы спортсмен вышел, э, выступил хорошо, а потом, если не выступил, спросить с него, почему сегодня созданы условия для тебя, а ты себя не реализовал, как это было раньше при Советском Союзе? Вот правильно подход. Ну а так, когда мы видим сегодня, что спортсменам не где спать и на 105 там гривень или на 150 гривень э, три раза питаться или там гостиница, где они там проживают 50 гривень так. стоит по нормам, то извините, о чем мы можем дальше говорить? И при этом они привозят медали. Конечно, так? Это, герои, это герои. Это герои в тройне герои, понимаете, о которых надо говорить, слышать и не бояться показывать такие сюжеты. Если как не вы <laughs> и мы сегодня с вами вместе не будем этого делать, поверьте, следующий Олимпийский цикл нас ждет еще худше, потому что массово уезжают сегодня спортсмены, в те страны, ближайшие Белоруссия, Польша, тренеры, тоже массово просто уезжают из страны для того, чтобы ну, получать достойную зарплату сегодня э, в том направлении, которое они любят, и которое они дают всю душу, все свое здоровье. Э, Для того, щоб ви нас сьогодні бачили красивими і хорошими. Ну що ж, ми говоримо сьогодні про наших героїв олімпійців і, звичайно, про наших майбутніх героїв, про дитячий е, розвиток, про розвиток дитячого масового спорту в Україні. Ей! Іди сюди. А зараз саме час. А максимутове запитання від нашого спонсора торговельної марки Якосмонар. Долучайтеся до нашої розмови, до нашої дискусії. Е, розповідайте, як у вас 494 1194 код одинадцять 044. Щоранку на каналі Один плюс один. Аромок самит Кави Якобс запрошує гостей. Я на Йоріна, я розумію, що хочеться багато чого сказати, але давайте вислухаємо наших глядачів. Алло! Щоранку на каналі Один плюс один. Аромок самит Кави Якобс запрошує гостей. Алло, доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. представтеся, будь ласка. Звідки? Я Елена із Києва. У мене питання нету, але я так хочу поблагодарить Стеллу за то, що вона делает такое благородное дело, за то, что наши детки имеют возможность. Розвиватися, становитися лучше і духовно, і сильніше, і морально. Я ти единиці людей, которые держат нашу страну, знаєте, в, в на, на високій ноті, і на них треба молиться. Спасибо вам большое, Дякую вам олена. Дякуємо за дзвінок і що задивитись сніданок за 1 плюс +1». один стегір. Яну, ну я вважаю, що потрібно все ж таки. Е... Показати наших діточок, да, які конечно. на наше майбутнє, і все ж таки приємно, що є такі, є такі люди, які зі своєї ініціативи підтримують е, розвиток дитячого масового спорту в Україні і щось роблять. Роблять не тільки е, в дитячих юнацьких школах, не тільки в школах Олімпійського резерву, а просто навіть на вулицях, в я знаю, тренуються. Давайте ми зараз покажемо, е, як дітки вміють це гарно і вправно робити. Звісно, Вова, Дениска, приготовились, показали, построились, ровненька, приготовились. Раз, два, три, четыре. Натянули ножки, wow. наклончики. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ножки вместе складочку. Натянули ноги. Раз, два, березочка. Натянули ножки вверх. Раз, два, упор присев. Раз, поперечный шпагатик. Два. Красиво легли на спинку мостик. Вот. Ух ты. Встали. Зараз сейчас будет интересное. А вы рядом не стали, так, Дениска! Денис, не надо. Не отвлекайся. Так, Дениска, ну-ка иди сюда. Ты самый активный. Иди сюда. Ким, ким хочеш? Скільки тобі років, скажи? Чотири. Чотири. Денис тебе звати, так? Так. Да. Ким да. хочеш да. стати у майбутньому? Воєнним. Ким? Ким? Воєнним. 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 Але для цього слід гарно займатися фізичною культурою, так? Так. І гімнастикою в тому числі. Так. Мабу, мабуть, десантником будеш, так? Якщо так на шпагат так. сідаєш. Так. Добре. Денис. Ну, я вважаю, що э, тут можна не хвилюватися за нашу країну да. і за олімпійців, і навіть за наших військових. Що ж, не, ну приємно, ну, реально приємно, на самом деле слышать такі маленькі. Дело в тому, що вот таких діток їх не обманеш. Вони говорять то, що у них виходить. А потім кажуть, що у нас патріотизм не є. Ну, звісно. Угу. Да. Про що ви говорите? Стела Георгія, дякую, що Спасибо. завітали. Дякую вам большое. Яно, дякую yeah. вам. Діти. Спасибо огромное. дякую вам також. Дякую нашій. Э...